Дрова полуоцаревшие, конечно. Но, тем не менее, если хорошенько раскочегарить предварительно печку, то нормально будет все. Вот, сижу, чаи гоняю. На улице Silent Hill, такой туман прямо вообще, как в фильмах ужасов. Не хватает только криков и только осознания того, что я практически один в дачном кооперативе. Хотя в соседних кооперативах, конечно, электричество есть. У меня свечки горят. Вот. Так вот. Не такуська. Кока-кола. Разноса 100 перевес я. Передумал продавать их. Хотя мне предложили за них тоже хорошие деньги. Ну, так. Там вот свечечка. Подсвечник точнее. Соски набухли по непонятным мне причинам. Хотя я к этому и вовсе никаких усилий не прилагал. Странно получается. В общем, буду чаи гонять пока. Кинокомпания «Дневник романтика» представляет. Да, такой вот Silent Hill на дачах. Отошел я чуть-чуть, вот, решил показать. Вот фонари, но это другие кооперативы, у которых с электричеством все в порядке. Опять же, обидно, что их сейчас нету никого. И они не пользуются тем электричеством, которое у них априори есть. У меня же его нету. Я вынужден без света время коротать. В этом тоже есть, конечно, своя прелесть, но все-таки немножко несправедливо, я считаю. Решил прогуляться я. Такая вот дорожка. После почти недельных дождей. Сегодня было днем плюс 18. Сейчас похолодало ощутимо. Действительно такой вот Silent Hill. Такая здоровая сосна. Могучие лапы. Вот решил прогуляться я. И никого нету, никого. Как-то в детстве боялся я темноты, конечно. Какой-то промежуток времени, а потом, как бабушка отговорила, действительно, вот такая вот дорога, слякотная слегка. Там дальше уже, за фонарем уже лес. Дремучий-придремучий лес. Где я, кстати, присмотрел очень красивую елочку. Так, ну, доказательство того, что я не боюсь темноты. Я готов пройти прямо к подножию леса. А если точнее, то горы. Все. Дальше начинается лес. Свечи отчасти спасли положение. Таким вот образом горят они из окон моих. Оба-на, вот так вот. Вряд ли сейчас что-то особо видно, но на всякий я все-таки фиксирую. Я готова задушить тебя, Брэндон. Что я такого сделал? Временами твое чувство юмора слишком злое, дружище. О чем ты говоришь? Зачем ты пригласил Кеннета? Позволь, но почему нет? Ты прекрасно знаешь, почему. Мы расстались 100 лет назад, и я практически обручена с его лучшим другом. С Дэвидом? Да, с Дэвидом. Я виноват, но поверь, трудно уследить за твоими романами. После меня был Кеннет, а теперь Дэвид. И почему ты перекинулась на Дэвида? По-моему, он милее. К тому же он намного богаче. Не ожидала от тебя такой мерзости.
Как там твой напиток? Помните, я воскликнула, он шипит?